Давай. Ну, давайте. Пошли дальше. Давай закапываем его. Вова, сухой песок. Сюда идите, идиоты. Ладно, я пойду в чехарду. Нет, давай закапываем его. Мы вдвоем закопать. Иди сюда, Некит. Ты будешь пойдешь купаться? Да. Давайте от столба начнем. А в чем смысл? Ладно, я тоже попробую. Вот так. Давайте быстрее уже. У меня есть. Да ладно. Давай, чей-то. Чей-то у кого-то. Не Там что ты делаешь? наконец-то. Все по очереди, да, уйти. Смотри, Ну, быстрее уже давайте. Как это? Ира, это же неинтересно. Зачем это снимать? Это интересно. Давай, ну. Ну, прыгай. Тебе надо было... Только если я сломаю здесь. что-то. Давай сюда. Надо было все сушить. Нет, тут... Он должен через тебя перепрыгнуть. Давай, не, давай. Блин. Вова. Не, боишься задавить. И встаешь, да. Давай дальше прыгай. Дальше прыгай до самого конца. Чуваки, если что, И вставай там. Давай. Это будет жестоко. Кирилл, аккуратнее. Кирилл проиграл, заходи. А теперь так дальше, да? некий. Кто такой хуйню, как Максим делает? Кирилл, о, подари банк. Все это расставить, давай. Я проиграю. Вон, плывет. Слышь, помогите нам баню закопать. Она нет, ты что делаешь? Да, 11, давай. Игорь, кто баню закопать? Самые будут играть? Так ты сам закапывай. Ну, резче. Давай, Макс, прыгай. Ладно, я тогда тоже, если она играет. Дать. Макс, я Потехина перепрыгну. Пониже присядь, Макс. Я убью для баринов. Я ничего не делаю, просто так. Моя очередь. Я не буду. Кто там еще остался? Кирилл. Теперь я иду. Давай, подсюда. Моя очередь. Подожди его, потом.